Ребятишки, всем привет! Начался 13-й день моего путешествия. Начался на самом деле не очень какими-то приятными ощущениями. Здесь появилась какая-то такая ноющая боль, но, видимо, вчера ветром надуло, и поэтому я сегодня с утра занимался таким микромассажем точечным. Еще, короче, в области живота нащупал какие-то тоже болевые ощущения, ну, начал их разминать, так, вроде бы как делал массаж. Прошли. Это приятная новость, что они прошли, что классная штука, массаж. Еще здесь пахнет резиной, ну, просто потому что здесь какой-то склад. Меня тут пытаются накормить усердно уже второй день. Но сейчас пойду перед тем, как уходить, покушаю буз и пойду дальше. На самом деле сегодня как-то очень тяжело так психологически давит все-таки это одиночество долбанное. Но на самом деле очень сильно хочется домой. Просто капец как. Ребятки, запомните вот это место. 140 километров от Читы. Очень гостеприимные люди. Очень вкусные бузы. Всем рекомендую. Ну а я двинул дальше. Сейчас буду направлять свою энергию вот в это место, чтобы там у меня ничего не разболелось. Нет времени болеть. Кстати говоря, я в последнее время тренирую спортивную ходьбу. Это такое легкое покачивание бедрами, и я не до конца сгибаю коленки. Ребятки, я нашел кусты багульника, и кажется, его вообще нельзя срывать, могут штрафануть. Все, хватит болтать, надо двигаться дальше. Меня достал ветер. Я попытался от него скрыться за дорожной насыпью, а здесь какое-то болото, и вообще идти невозможно. Все кроссовки только учуханькал. Буду забираться наверх. Не самое приятное и удобное мероприятие. Сейчас меня снова будет сдувать ветер. И начали! Мотор. О! Чтобы хоть как-то восполнить запас витаминов в организме, буду жевать еловые иголки. Говорят, что они содержат витамин С. Можно, конечно, заваривать просто. Мне нравится просто жевать. Горькущие! Блин, нежданчик. Это полезно! Вот так я сегодня спасаюсь от того, чтобы ветер мне не продувал морду лица. Я шел, прошел 25 километров, зашел в Горькосан. Это мои новые друзья Кира и Денис. Вот, я сегодня у них здесь ночую. Вот, хотел сегодня вообще дальше идти, но уже темнеет. Вот, и мы сейчас будем делать контент, да? Будем делать контент? Ага. Да, будешь ответить за ним. Ну, расскажи, чем занимается сестра. Все, ты звезда Ютуба. Рада? Давай, привет, радость. Новая звезда Ютуба. Ставьте лайки, подписывайтесь на звезду Ютуба. Вот. Мы пошли делать контент. На, теперь ты оператор. Так, держи. Вот, так, раз. Вот, все, шаришь. Видали трещи, как молодежь в деревнях отжимается, подтягивается. Учитесь. Чуть не сдох, блин. В общем, мы тут решили немножко порукодельничать, посамодельничать. Во. На середину наступай. Чтоб, короче, жизнь медом не казалась. В общем, вот так, как-то так, ребятишки. Сегодня я ночую здесь, а завтра со мной может произойти все, что угодно. Поэтому подписывайся на канал, ставь лайки. И, скорее всего, внизу в описании ты найдешь ссылку на полный видеоролик с сегодняшнего дня. Пока-пока.